Сегодняшний рейд направлен прежде всего на профилактику и предупреждение как угонов автотранспорта, так и краж личного имущества из салонов автомобилей. То есть, Госавтоинспекция города Одессы напоминает водителям о том, что необходимо быть более бдительными, то есть не оставлять транспорт в темных местах во вре ну, в ночной период времени. Также необходимо оборудовать автомобили сигнализацией, то есть... Необходимо делать то, чтобы обезопасить свой транспорт от угона. И также мы напоминаем всем, что не забывайте, что когда вы садитесь в салон автомобиля, прежде всего приучите себя закрывать салон, то есть двери автомобиля закрывать изнутри. Это прежде всего безопасность как водителя, так и всех пассажиров, которые находятся в салоне машины. Также не стоит оставлять в машине, которая припаркована где-либо ценные вещи и документы. Почему, как мы наблюдаем в последнее время, э, угоняются автомобили, в которых находится и техпаспорт, и водительское удостоверение, и документы все остальные, а также деньги. То есть водители сами, можем так сказать, провоцируют преступников на такие правонарушения. Какие автомобили лидеры по угонам и где их в основном находят? Лидеры автомобилей, лидеры по угонам, это прежде всего автомобили ВАЗ, Затем это автомобили Toyota, это и Land Cruiser, и Prado, и также Lexus различных моделей. В основном угоняются автомобили с улиц и в ночное время, то есть период времени с 12 часов ночи до 4 утра, то есть то время, когда хозяин автомобиля спит и как бы контроль в это время самый наименьший. Где находят автомобили, то есть с какой целью их угоняют? Угоняют их прежде всего, конечно, на разборке, для того, чтобы продать их на ну, серии. Угоняются автомобили, для того, чтобы затем их на разборках продать, либо их перегоняют уже за пределы нашего государства. Находят, как правило, в отстойниках, то есть в гаражах, в скрытых гаражах. Сколько продлится эта профилактика? 3. Профилактика это у нас постоянно. То есть сегодня просто мы пригласили вас, чтобы помощью средств массовой информации нацелить внимание всех водителей на этот вопрос. То есть листовки и предупреждения со стороны сотрудников Дружепатрульной службы проводятся всегда и будут проводиться по городу. Поэтому, чтобы водители нашего города и гости не удивлялись, не спрашивали причину остановки, то есть водитель может на инспектор на сегодняшний день может остановить, вручить такую листовочку и предупредить водителя. Дочка остановил вас из-за того, чтобы сказать вам, что участились угоны данных автомобилей, аналогичных автомобилей, что вы дома почитали эту память, и что в машину не оставляли цены есть Документы. Во всех

Thank you. Многие люди той тоже угоняют, и автомобили вас угоняют. Ну как? Вот почитайте дома памятник, вы посмотрите. Каждый день уголные автомобили легче, что Знаем вас о том, что дали машину.